наверное, не с нами. I Тогда believe they're идем not дальше. С here. нами ли пакистанский телеканал 92 News HD+. Is the Pakistani and TV channel Thank you, ma'am. 92 News Good HD Plus afternoon. with I'm us? Syed Gumman, correspondent 92 News Pakistan. I have two questions. My first question is, the Pakistani government is considering banning jailed former Prime Minister Imran Khan, his political party, Pakistan Tehreek-e-Insaf, and they announced to file a case of treason against Imran Khan. How do you view this development? Я правильно понимаю, что речь идет о запрете, возможности запрета политической Am I right to партии understand that this is about the possibility да? of the denial of the political Хорошо. party? Ну да, действительно, мы видели Yes. сообщения, Yes, we've seen the которые reports появились 15 июля that о том, appeared что on правительство July Пакистана намерено 15th запретить that деятельность, the government of Pakistan как вы plans правильно on отметили, prohibiting популярной the политической activity of партии popular Движения political за party справедливость бывшего премьер-министра for страны Имран Хана. justice of the Мы former prime minister of the традиционно country. полагаем, что And we происходящее still внутри believe that стран what является happens внутренним делом inside the country is каждого the государства, в internal данном affair случае of their own states, Пакистана. and here it's Россия не Pakistan. вмешивается во Russia will внутриполитическую not жизнь interfere. суверенных государств. Russia does not interfere in При internal affairs of этом other states. то, что мы всегда подчеркиваем, But what отношения we've между pointed out Россией и Пакистаном repeatedly, динамично relations развиваются. between our countries Мы are developing подтверждаем dynamically. готовность и далее выстраивать reaffirm разноплановое сотрудничество с prepared Исламабадом to в духе continue взаимного building уважения, в соответствии с communication нормами and международного cooperation with права. Islamabad Мне кажется, in наш spirit опыт of mutual взаимодействия respect. этому лучшее And I доказательство. believe that our experience of cooperation is best proof of that. My second question is, U.S. judge has dismissed the classified document case against Donald Trump. What is your reaction to this decision? Вы знаете, на мой взгляд, это один из признаков I believe that this is глубочайшего another sign кризиса of американской the deep системы. crisis within the U.S. Ведь system. на протяжении многих лет, Because for many десятилетиями, years, for many американская администрация, the US неважно, administration, будь то республиканцы или демократы, doesn't matter говорили those were о Republicans or Democrats, невозможности spoke of the impossibility of или influencing оказания административного влияния or на работу imposing any правоохранительных и influence of судебных law органов. enforcement И это являлось agencies or courts. поводом And для this was не reason только критики со not стороны only for Вашингтона, criticism независимых from стран и Washington суверенных государств, to the но independent states поводом and countries, даже but для even a введения pretext for санкций introducing против них. sanctions against them. Сейчас мы видим And right now полную we're seeing правовую full недееспособность legal inability самой американской of системы, the US исходя system из itself, того, что заявляется одно, based а on происходит the fact that they're saying иное. one thing and then we're witnessing another thing. Честно говоря, мне кажется, And to be многие honest, американцы на I believe протяжении that a lot of последних лет Americans об over этом the last говорили few years сами, have о been том, speaking что about it происходит themselves. какой-то хаос, That there's какой-то utter абсурд. chaos, absurd С одной стороны, taking они place. говорят и заявляют о демократии, On the one hand, they демократических speak about принципах, democracy, как democratic главной, principles as the main точки достижения американской вообще of истории, achievement а с другой in American стороны, history. все больше и And on больше the other налицо hand, отход more and от more демократических we see принципов. the withdrawal Понимаете? from Поэтому я democratic даже не хочу principles. комментировать So I don't вот even want этот to конкретный comment случай. on Мне кажется, these таких случаев specific case. I огромное believe there are a количество. lot of these Просто cases. тот случай, о котором вы And the сказали, case that очень you pointed out яркий. is Потому что мы just a very видим stark example. просто набор Because as you абсурдных, see, it's a set of противоречивых absurd, заявлений и действий. illogical statements and Но actions that contradict также происходит themselves. постоянно. But Вот it has можно been я happening приведу вам systematically. пример? Can I provide one Мы example? вчера сидели на заседании Совета So Безопасности yesterday we ООН were at the UN Security и Council слышали, meeting, как and heard представители when the США, representatives of the Британии и US, Britain and Франции France заявляли о том, made что statements about нельзя нарушать inadmissibility международное of право, violations of international оккупировать law by страны, occupying нападать на countries, суверенные attacking государства. sovereign states. Это говорят США, It's Британия и what Франция, the которые за US, последние Britain 20 and лет France are saying. оккупировали и Or напали within на the немалое last количество 20 стран. years, Это и attacked and Сирия, occupied это и many Ливия, countries. это и That's Афганистан, Syria, Libya, это и Afghanistan, Сербия, и Serbia, так далее, и так далее. and И so on примеров and so огромное количество. forth. И And они there are many сидят и examples. заявляют
Совете And they are present Безопасности there о at the том, Security Council and чего make сами statements не about делают what they или are not делают doing ровно themselves противоположное. or doing some Таких opposite примеров огромное things. количество, There are поэтому, many such мне кажется, это examples, просто показатель and it's кризиса just demonstrative системы of в the Соединенных crisis Штатах of the Америки system и в целом within the на United Западе, States of кризис America либеральных and in демократий the West as a whole, и наступление the crisis периода of liberal либеральной диктатуры democracies или диктатуры and the period либерализма, of которая liberal проявляет dictatorship, себя the вот таким dictatorship of чудовищным liberalism способом. that is manifesting itself in such a beastly way. Так, если у вас все, с нами ли... So, if that's it for you, Я хотела спросить, телеканал Вьон, Индия.